Что-то я после зимней спячки шевелиться не могу. Вся кора потрескалась. Наконец-таки весна, прическа зеленеет. Пойду по лесу прогуляюсь. Давненько никого не видела. Что-то у меня чешется все, белки завелись, наверное. О, привет, береза! Я скучала по тебе всю зиму. Куда идешь? О, нарисовался. Что тебе надо, ясень? Гуляю, дышу свежим воздухом. Решила спортом подзаняться. То за зиму форму потеряла. Ничего ты не потеряла. Вон какая пышная красотка. Ты самая красивая береза в лесу. Я ж только тебя люблю. Ой, балабол ты какой, ясень, а? Что ты мне тут рассказываешь? Любит он. Весь лес знает, что он сосной трешься. Но не мой ты дровосек, ясень. Не для тебя я сок березовый копила. Господи, что так тесно-то в этом лесу? Извините, простите. А можно не толкаться, да? Половина иголок мне смахнул. О, привет, береза! Какая ты красивая, а? Зеленая, стройная. Да я половину иголок сбросил, чтоб люди на Новый год не забрали. Сосна, привет. Смотрю, ты все выше, все красивее. Ой, ясень, опять ты. Я вообще-то приличная сосна. Сучки за зиму отрастил.